вечер, дорогие друзья. И это уже, ну как сказать, я записал эту игру. Работа немного затянулась. Да. И мне пришлось Давай возвращаться быстрее, домой пожалуйста. ночью. На улице была Пожалуйста, метель, я шел быстрее. и думал, как Все. поскорее вернуться домой. Так, я записал эту игру. Я записал, получается, эту игру, как я ее прошел. Нужно выбираться Я отсюда. уже ее прошел. Но звук был очень плохой. То есть прям отвратительный, просто невозможно было слушать. Вот просто невозможно было. Поэтому пришлось перезаписывать, так что... Ну, я уже все знаю. Так, может, это все знаю. Так, Твою же мать! Кто это там шумит? сейчас. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Вот. Записал. Но звук был просто... вообще невозможно было слушать так-то. Слушать, смотреть. Поэтому пришлось перезаписать. Поэтому мы тут. Вторую часть еще не проходил, еще не пытался проходить. Ага, Б. Так, погоди-ка. Давай, я жду. Вот. Будем обязательно Что-то записывать вторую здесь не часть. так. Я думаю, что эта игра залетит прям очень хорошо, потому что... Ну, блин, Видимо, игра показалось. годная. Это инди-хоррор. Хоррор. Вот так. Вот. Я картавый, да. Не обессудь. Вот. Поэтому... Вообще, я как только начал проходить, мне он понравился, потому что мне нравится прохождение все. Итак, открыли дверь. Я не знаю, правда, потому что я никогда его не угадал, потому что не могу, ну просто не могу и все. Я сейчас ее быстренько просто пройду, покажу вам, что к чему и все. Как бы, а вторую часть уже я не знаю, сколько она будет длиться, вот честно говоря, не знаю, сколько будет длиться, выйдет. Сколько она будет длиться, потому что я ее не знаю. Эту я уже проходил, но только я уже говорю, что звук был там просто отвратительный, невозможно было слушать вообще. И надо было убавить музыку в ИГЭ, как бы все эффекты, потому что они очень мешали. Б. Так, погоди-ка. Вот. Вторую часть уже, конечно, будем проходить. Я не знаю, сколько она будет длиться, но мне кажется, долго, потому что эту игру я проходил, ну, как сказать, тоже не быстро. Потому что Видимо, показалось. я не знал, что она пищит. То есть она пищит, я думал, все, типа, нормально должно работать, а оказывается, что если она пищит, значит, она не открыта. То есть, значит, ты неправильно ввел пароль. А я, конечно же, по-другому увидел. Ну, то есть, думал. И поэтому теперь приходится проходить заново. Как бы я уже все знаю. Ну, так, приблизительно. Что куда, да, отвинтись ты. Что куда, что зачем. Вот, только вот почему-то предметы поменялись, конечно, в разные места. Но это ничего, это нам сейчас не так важно. Нам сейчас так уж важно это быстренько пройти. Что? В смысле? Как? Почему? Где? А он там что-то есть. Можно взять, пожалуйста? Понятно. Мне не разрешают. Значит, нам туда нельзя. Так, еще где-то палку надо найти. Потому что без палки, видимо, мы ее не найдем. Ладно, давайте заберем. Вот палку. Поставь обратно календарь. Так, извиняюсь. Что нам надо? Что у нас есть, что нам надо? Болт. Так, сейчас я вспомню. Так, что у нас тут есть? Ничего нету. У нас есть кирка, но только зачем она нам, если у нас... И что делать? Точно. Надо же это... Закрой, пожалуйста. А как мы нашумим сейчас? А как его вызвать? Как нашуметь? Можно же это... Нет питания. Нет питания. Твою же Я мать! его выключить смогу? Все, выключить, пожалуйста. Все, уходим нормально.
Мы его вызвали, он сейчас должен нам принести, по сути дела, жрачку. Да? Насколько я помню, он приносит жрачку, а там что-то есть. Типа плоскогубцы или рукоятка. Что такое? Рукоятка. И чё ты пришел с пустыми руками? Так, погоди-ка. Ты чё, попутал? Ты издеваешься надо Что-то мной? здесь не так. Да иди ты в жопу. Видимо, показалось. А что мне делать? По идее, он должен был принести нам. Как бы. Нету палки. Нету плоскогубцев. Ой, ну да. Во! Совсем забыл про кислоту. Ну, правда, в прошлый раз я записывал. Ее не было, то есть я ее не могу взять. То есть я не могу, не мог спустить. Я спускал, но там ничего не было. Вот так вот. Теперь надо собрать кирку. А взять палку? А где я возьму палку? А где я возьму палку? Как я без палки? Блин, сейчас спалюсь опять, да? Какого черта? Да вот именно, какого черта, блядь? Какого черта я вообще сюда пришел? Ты меня вообще сюда притащил, так что молчи. Ладно, сидим и ждем. Так, я там ничего не забыл там. Ничего не забыл тут, ничего не забыл. Ну, вроде все. Что ты будешь делать? Что, заболел, что ли? Так, давай. Ну вот, молодец, давай мне жрачку. Я понял. Б. Так, погоди-ка. Угу, давай. Что-то здесь не так. Да что не так, все нормально. Что тебе не нравится? Видимо, показалось. Мы еще ни разу не спалились. Кстати, у меня есть пила. А для чего пила? И в прошлый раз, кстати, у меня была пила. Блин. Точно. Типа, для чего пила? Если кому не лень, ответьте, пожалуйста, в комментариях. Зачем тут пила? Ну, допустим, я не понимаю, зачем мне пила. О, вот и палка. Ну, тут нормально. Двигайте как-то... Ага, все. Ну и все. Мы прошли игру. Не так уж и сложно со второго раза. Запускаем. Включаем. Блин. Включаем. Твою же мать. И валим. Да иди ты в жопу. Рычаг. Точно. Я уж с листа потом. Нормально все. Слушай, а ты чё в пиджаке приперся сюда? И в галошах, да? Или это у тебя так туфли запылились? Да что ты будешь делать? Давай быстрее, пожалуйста. В прошлый раз я потом быстрее поехал. Забудь о себе тут оставить, он сюда не залезет. Правильно? Давай посмотрим. Что мы не поедем. Где ты, черт возьми? Да тут я. Видишь, ты меня научил на корточках сидеть. Ну, и чё? Он даже не посмотрит? Будь ты проклят! Ой, это... ну это не повлияет, я что-то кислоту... точно. Что-то уже затупил, что-то затыкал, там вообще жестко. Так. Пилка. Залезь, пожалуйста. Заперто на ключ, ну и сиди там. Да, я выбрался и все. Вот и все. Наша серия подходит к концу. 10 минут, не так уж и долго, в принципе. Не считая то, что
еще кое-какие рекламы вылазили. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.